Я приветствую вас, представители знака зодиака Телец. Таро расклад. Что прояснится? Таро прогноз. Цыганский старинный пасьянс. Ближайшие события. Таро на неделю с 17 по 23 марта. Вот давайте с вами узнаем, что же прояснится на этой неделе. Неделя не такой уж и большой срок, но иногда какие-то важные действительно события совершаются, и это будет продолжаться. Или, может быть, на этой неделе вы с чем-то определитесь, прояснится действительно какой-то вопрос, или вы сами как какую-то тайну, загадку разгадаете, потому что думали одно, к примеру, а здесь вы понимаете, а тут хватит думать, тут уже пора делать выводы. И такое я тоже не исключаю. И это для вас будет означать некоторую перезагрузку. Ретроградная Венера нам может возвращать какое отношение некоторые, или какую-то историю, в которой вы тоже должны разобраться. Могут возвращаться и люди, мои дорогие, которых мы знали давно. Они о себе могут напоминать. И это где-то не совсем на неделю, это по 13 апреля. До конца апреля какая-то прежняя история может быть либо продолжена, либо вы будете принимать, может быть, важные решения. Ну, давайте узнаем. Первое, что нам цыганский старинный пасьянс карты расскажут, я смотрю, и вы смотрите. И, конечно, будем реалистами. Любой прогноз, расклад, он не расскажет о личной истории каждого из вас. Но мы с вами вместе размышляем и допускаем развитие альтернативных вариантов событий. Именно про события эти маленькие карты говорят. Смотрите, правда, тут прояснится что-то у вас. И это, возможно, будет связано с получением какого-то документа, новости. Сам по себе пакет. Это, ну, тут пакет имеется в виду с сургучной такой печатью, поэтому часто важные бумаги и проходят. Может быть, по поводу какого-то важного сообщения или важной бумаги у вас будет прояснена обстановка. Может быть, это касается личной жизни, у кого-то переезда. Может быть, вы как раз и получаете таковой документ, и для вас словно открытый путь. Благодаря вот какому-то известию, неважно в какой форме, подведем итог, будь то это, может быть, даже просто письмо на почту, или то, что вы слышите, да, то, что происходит вокруг нас, меняется какая-то система, меняется закон, может быть и так, и вы как раз прежде не могли что-то осуществить, а теперь вам словно зеленый свет, открытый путь. Вот такое тоже может быть. Прояснится что-то для вас, мои дорогие тельцы. Мне интересно, с чем же это может быть связано. Вот то, почему вы сомневались. А знаете, тут может быть еще и по-другому. Вы получаете этот документ и можете думать, мои дорогие, о том, что а так ли уж мне это нужно, а хочу ли я. Вот правда, у кого-то могут быть такие парадоксальные энергии, когда вроде что-то складывается для вас в плюс. Но либо вас предыдущий период настолько измотал, что вы уже как-то победа дается какой-то очень дорогой ценой. И вы уже, ну, где-то внутренне не рады тому, что какой-то вопрос, возможно, решается. Или это связано с конкретным человеком, может быть и так. Человек сделал какие-то выводы и пытается вернуться в вашу жизнь в новом качестве. У кого-то такое может быть. Или это даже предложение, пусть по работе. О вас вспомнили по предыдущему месту работы и хотят с вами сотрудничество дальше. И прежде вы тоже прошли какой-то путь, и было много сомнений, разочарований. Может быть, это сопровождалось недопониманием, и какими-то фейками даже, да. И теперь вроде бы это вернулось, то, о чем вы мечтали. А вы теперь начинаете думать, а так ли я этого хочу? Вот такое что-то подобное. Пусть это будет касаться не всех, но у кого-то из вас именно эта история может проиграться. Причем в любой сфере жизни. А смотрите, у вас что-то действительно проясняется, у вас исполняется какое-то желание. У кого-то это будет связано именно с документами, у кого-то как возможность переезда. Или, может быть, то, что связано, все же это у нас корабль, один из символов Меркурия, и это путешествия, поездки, переезды, или вы куда-то едете, и в той местности, где вы будете находиться, к вам как раз и приходит это сообщение важное. Или вы получите какой-то, опять же, важный документ.
Но всегда идет перезагрузка, исполнение желаний, действительно. Но мы по какой-то причине либо очень устали. Вот эти мечи, это не есть что-то конкретное или какая-то помеха, вроде бы мечи, да? Казалось бы, нет, это наше внутреннее состояние души. Когда, с одной стороны, есть повод для радости, но почему-то телец уже не в состоянии радоваться. Ну, я надеюсь, это не для всех, но для кого-то такое сложное психологическое состояние может быть. И тогда, мои дорогие тельцы, не откажитесь от чего-то, потому что тут какая-то добрая перезагрузка, какие-то добрые события пытаются войти в вашу жизнь. Может быть и правда какая-то усталость, она присутствует. Тогда помните, уставшие люди делают ошибки. Ну, верно? Посмотрите, победа, флаг. Более того, при дороге, и все то, что я уже сказала, это значение дополняет. И у кого-то вы куда-то отправились, или, может быть, это вы отправились к чиновнику, например, согласовывать какой-то вопрос. Вы получаете документы, понимаете, что теперь перед вами открываются новые перспективы. Действительно, тут как зеленый свет или открытый путь. У вас может что-то быть очень хорошее в этот период жизни. Смотрим, что и вас еще совпало. Мы можем в этом пасьянсе сложить крайние ряды по вертикали и по горизонтали. И мы можем сложить очаг семейный. Поэтому это вопросы личной жизни. Вот с чем-то подобным могут быть связаны. Или переезд вашей семьей, или когда вы, может быть, собираетесь сменить вообще надолго свое место проживания. Или даже, ну, вот то место, где вы находитесь, потому что по семейному очагу мы часто улучшаем свои бытовые условия или делаем жилье комфортным. Возможно, вы работаете на дому, тогда новые перспективы, опять же, с учетом корабля, один из символов Меркурия, правда, какие-то новости, как и могут приходить, но для вас что-то, знаете, решается со знаком плюс. Это больше уверенности, ощущение надежности как раз вот в эту неделю. Вот такие добрые энергии для вас могут открывать новые сразу перспективы. Но телец, вот эти мечи, это внутреннее состояние, когда либо вы не можете кому-то доверять, или есть определенные сомнения, или сложный период жизни, который вы прошли до этого времени, вам не дает возможности, себя самого пожалеть или быть милосердному к самому себе, а вы себя словно держите в рамках, в тисках. Вот эти два меча, обратите внимание, они еще как перевязаны на конце. Как будто, да, мы их связали, чтобы они никого не поранили. Мы держим свои эмоции словно в заперти, потому что сложный период жизни пришлось пройти. И на самом деле 7 лет в вашем знаке зодиака Уран. И за последние 7 лет, если вы оглянетесь назад, вы придете к выводу, что да, может быть, и произошли очень такие тяжелые где-то события или сложные психологические ситуации. Но вы за это время стали значительно сильнее, и вы за это время очень поменялись. И вынуждены, может быть, были себя, словно эти мечи, держать, да, ни вправо, ни влево, но много работать, может быть, для кого-то и так. Но на этой неделе вы видите, что именно ваши приложенные усилия окупаются сторицей. Какая-то очень важная неделя может быть для вас с прояснениями, с открытием, может быть, каких-то тайн. Но я бы сказала, это новые возможности у вас на пороге и добрые перемены. Пока я с вами разговаривала, смотрела, что у вас еще совпало. Не вижу, мои дорогие, но, наверное, все то, что я сказала, кому-то очень важно услышать. Хорошо, идем дальше. И следующая наша карта будет так и называться. Что же прояснится, в какой сфере жизни? Для вас, мои дорогие тельцы. С чем это может быть связано? Что прояснится? Неожиданность или неожиданные события.
добрые события или что вас приятно удивит, что вас будет радовать и к чему это все идет. И дальше 3 карты на основные сферы жизни. Первая — работы, профессиональные ваши навыки, достижения или документы, кстати, да, или учеба для кого-то. Денежная энергия и личная жизнь. Давайте узнаем, что же прояснится. Колесо фортуны. Вы не должны терять возможности, вы не должны терять времени, потому что, да, психологически будет непросто. И нам художник изобразил девушку, которая на цыпочках танцует волшебный танец на вращающемся колесе. Держать баланс вам придется, эмоциональный в первую очередь, и не упустить возможности, не упустить времени. И у кого-то тут будет именно как предложение, которое может быть устное. Все же этот конверт я расцениваю как не просто информацию или как что-то проясняется, а это может приходить и решением человека или по работе решения руководителя. Ну, совершенно в разных областях это может для вас проигрываться, но это открывает новые перспективы. А по колесу фортуны это всегда элемент неожиданности, это сама по себе неожиданность. И это то, к чему мы где-то не готовы внутренне. Вот может быть вот это состояние мечевое такое, да, когда вы на стороже, я никому не верю. Вот такое тоже может быть. Меня 1000 раз люди подвели, и сейчас опять какая-то история повторится, и вы точно не хотите какого-то дежавю. Вот это внутреннее такое настрой, он может быть несколько колючий у вас, мои дорогие тельцы. Тут в ваш адрес как раз могут быть приятные какие-то эмоции, но к этому времени вы, видимо, настолько устали, что, ну, как не способен радоваться. И вы знаете, тут из-за именно вот этих мечей внутри вас самих вы можете упустить какую-то возможность. Потому что вы можете быть риски, мои дорогие. Вы можете кому-то сказать «нет». Или вас просто может кто-то злить. А вот я увидела то, что я вначале не заметила. Это прочный союз, прочная связь. Поэтому, если что-то или кто-то возвращается, проясняется какой-то вопрос, знайте, что вам еще или с этим человеком, или пусть это какая-то бумага, вам вот именно это прояснение дает какие-то новые перспективы и открывает для вас более надежный фарватер вашей жизни. Поэтому провзаимодействовать вам с чем-то придется. Это для вас, по сути, ваша фортуна. Давайте узнаем неожиданности, неожиданные события. Рыцарь Пентаклей, он едет медленно, и где-то это ваша карта. Рыцарь Пентаклей один из самых медленных рыцарей, поэтому нам карта говорит, призывает: и не торопись, не руби с плеча. Но будь очень внимателен к тому, что происходит, потому что любую новость мы перепроверяем. Или мы понимаем, что какие-то важные, крупные дела, они строятся из мелочей. На этой неделе для вас, в принципе, мелочей нет. И для вас действительно может открываться очень какой-то новый, как путь. Но это первые шаги, которые потребуют от вас и внимания, и прозорливости. Но где-то все же и много работы. Вот это я тоже не могу отрицать. Но на эту работу рыцарь Пентаклей как раз настроен. Потому что иногда я называю эту карту марафонский забег. Почему? Потому что то, что происходит на этой неделе, вы с чем-то можете определиться. Причем лет на 10-20. И то, что вы себе поставите в план, или пусть это отношения, или пусть это сфера работы ваших достижений, но это то, что вы будете продолжать длительный период времени. Поэтому все же основное значение, если мы говорим про неожиданности, вас тут ничто, ну, хоть и застает врасплох, но оно у вас где-то до души, ну, вас не берет, не цепляет. В этом, с одной стороны, положительный эффект, потому что вы очень рационально видите, что вокруг происходит. Может быть, даже где-то ваша усталость вам помогает не надеть на себя розовые очки, а как раз рассмотреть, детализировать какое-то событие, которое вы можете для себя более уложить в правильные последовательные действия или создать для себя тезис, план, буквально пошаговый, или какую-то
цепочку развития событий, если прежде ее не было, а здесь вот вы ее можете начать отстраивать. Здесь действительно вам на этой неделе пространство Вселенная помогает. Ну и правда, Уран у нас в прямом движении. Он уже вышел из ретро. Да, Венера еще в ретро, и она вот может возвращать, но уже основная концепция вашей жизни на далекое будущее начинает принимать какие-то более четкие очертания. Добрые события, мои дорогие, что вас приятно удивит или что вас обрадует? Посмотрите, еще один старший аркан, причем прекрасный, колесница. Действительно, для кого-то это поездки, переезд, или вы находитесь в другой местности, может быть, вы намереваетесь сменить место вашего жительства, или это ваши планы, которые определяются. Я могу допустить, по колеснице вы собирались в одно место ехать, здесь вы можете собираться в другое, потому что так складываются обстоятельства. Вы тоже можете что-то изменить. Вверху фортуна, и колесо – это перемены, и аркан колесницы, ведь это тоже перемены, стремительные перемены. Здесь это могут быть какие-то важные события, но если даже возвращаются какие-то люди, или я говорила в самом начале по ретро-Венере, как это пусть по работе, вы знаете, мы совсем должны провзаимодействовать. И значит, если была какая-то прежде минусовая ситуация, то есть вот эти мечи, они ведь не взялись из ниоткуда, из пустоты. Это опять же наш опыт пережитый. Но тогда нам говорит с одной стороны, не вспоминай былое. Оставь это как опыт, не пропускай заново через свои эмоции. Оставь как ситуацию, чтобы себе где-то время от времени напоминать и не совершить подобные ошибки. Но здесь какая-то перезагрузка у вас на неделе, и это не совсем в разрезе одной недели. Скорее всего, это будет продолжено недели 3 как минимум. Вот какое-то переформатирование реальности идет у вас на протяжении долгого периода времени. И Уран, он менял вашу жизнь, но вот, видимо, теперь какая-то история подходит к развязке. И не оглядывайся назад, тебе отсюда только вперед. Но если вы все же что-то продолжаете, поэтому не вспоминай, повторяюсь, былое. Может быть, это касается отношений. Тогда не вспоминай снова и снова, допустим, ошибки какого-то человека. Если ты видишь в чем-то перспективу, просто оттолкнись от этого. Поэтому добрые события вам. Аркан Колесницы, ведь это карта успеха. Это тот успех, который пытается войти в вашу жизнь. Но это элемент иррационального. Идет как и по аркану колесо фортуны. Точно так же карта колесница. Поэтому будьте внимательны, мои дорогие тельцы. К чему же это все идет? Еще один старший аркан. Какие-то важные документы могут быть заключены. Может быть, и на этой неделе, может быть, это будет продолжено. И даже до конца апреля, на весь период, когда уже, понятно, теперь шаг за шагом вы будете для себя что-то прояснять. И здесь могут быть вопросы, кстати, по части финансов тоже. Вверху у нас выпадает рыцарь Пентаклей или какие-то денежные вопросы. Помните, справедливость – это то, что мы должны оформить по закону. И это важные документы, бумаги. Или деньги в ваших руках должны быть, мои дорогие. Это вы должны их распределять. Поэтому внимание к финансам, причем не только этого периода, а на далекий период в жизни. Может быть, лет на 10-20. Вам нужно надеяться на самих себя. И даже если я могу предположить, деньги как раз приходят, но правильное распределение. Но нельзя замечтаться. Поэтому реалистом быть стоит трижды. Потому что 3 старших аркана, причем все очень серьезные, которые говорят, с одной стороны, о зависимости от внешних событий или о том, что вокруг вас меняются законы, обстановка, какие-то новые положения. Вам еще придется какие-то документы заключать. Но если мы сказали, к чему все идет, здесь действительно, если вы делаете что-то на бумаге или оформляете по справедливости, по закону, то тогда вас этот закон защищает. Максимально проясняйте свою жизнь, делайте ее для себя более понятной и не допускайте зависимых ситуаций. Баланс должен быть. И если мы говорим даже по отношениям, это значит, отношения должны быть равноценные или должен быть взаимообмен. Как на одной чаше лежит
какое-то количество, как груз, да, или какие-то эмоции, или вложения, может быть, буквально, так и на другой чаше должен быть эквивалент. Не должно быть какого-то перекоса. Иногда по этой карте нам как раз и говорят о делах из прошлого, потому что мы говорим, как аукнется, так и откликнется. Причина и следствие. Так вот, причина была прежде. Это те дела, которые были прежде. И теперь нам пространство Вселенная может вернуть, пусть через помощь других людей, какую-то возможность, которую нам тоже важно не упустить. А может быть, и с какими-то делами вы будете разбираться и окончательно ставить точку. Анализируйте, и тут придется что-то анализировать, но вас закон бережет. И поэтому, если мы переведем на отношения, то если человек готов, к примеру, вкладываться, не только вы в эти отношения, но и человек в ваши отношения, тогда это можно рассматривать. Или если пусть по работе или по каким-то, ну даже и личным делам, если опять же с вами готовы заключить и прописать на бумаге, в каком-то договоре, в контракте, вот какую-то позицию вашу, которая по закону, она укрепляет вас, ну, как ваш статус или, может быть, какие-то ваши перспективы, тогда есть смысл это рассматривать. И если это какой-то перевес, перекос, то тогда нет. Потому что вам придется длительное время держать баланс. Во всем баланс практически. Вот так. Давайте посмотрим. Сфера ваших достижений. Но тут могут открываться новые перспективы, мои дорогие тельцы. Всегда это туз пентаклей, новые возможности. И правда, иногда это бумаги, документы, получение денег, безусловно. Но и еще какие-то как новые перспективы по вашей занятости, по вашему личному делу, творчеству, бизнесу. Это какая-то действительно перезагрузка. И не случайно нам пентакли как зернышко или маленький росток даже, да, тоненькие корешки и такие еще малюсенькие росточки каких-то наших новых начинаний, совершенно новых перспектив зарождаются на этой неделе. И все то, что я проговорила долго достаточно, как и по картам пасьянса, так и по картам Таро, старшим арканам, для вас имеет смысл по части заработков или по части вашей работы. Для тех, кто, допустим, не нашел работу, до этого периода есть проблема. Мои дорогие, в этой неделе есть возможность очень положительных энергий. Вас рады будут видеть или рады вас будут слышать. Понятно, что мы отталкиваемся от того, что мы умеем делать или чего мы хотим достичь. Но, по крайней мере, если вы достаточно гибкие, будете рассматривать разные варианты, не упретесь в какой-то свой единственный и скажете, нет, вот будет так и никак по-другому. Тут главное не упираться где-то. Есть такой момент, все 3 старших аркана ведь нам об этом. Тогда вы не останетесь без работы, это точно. И найдете какой-то перспективный вариант, которым будете заниматься лет 10-20, потому что это как начало. И это все на сферу достижений. Деньги. Ну и деньги будут, посмотрите. Получение денег, получение итога. Посмотрите мир. У кого-то работа как по миру. Или не случайно вам выпадает семейный очаг. Это место вашего пребывания, может быть работа на дому из любой точки мира. Получение денег – это какое-то взаимодействие, может быть, с финансовыми системами, институтами, взаиморасчеты по миру. У кого-то может проходить и так. И прежняя история была, может быть, с какими-то нюансами, а вот теперь идет какие-то возможности, опять же, больше мира, больше гармонии, больше возможностей по заработкам. Это рост вашей популярности. Это мы получаем то, что мы заслужили. Поэтому по деньгам какие-то перспективы. Но есть это еще и как карта итога и перезагрузка. Нам уже об этом сказали и не раз. Поэтому кто-то из вас будет переводить как свое творчество, вашу работу или ваши достижения на новые рельсы. Вы подводите итоги и уже в каком-то новом качестве или в новом проекте будете, может быть, даже свой личный собственный проект или вашу профессиональную деятельность продолжать. У кого-то это может проиграться просто банально, как и внешние события влияют на то, что происходит на вашей работе. Может быть, это влечет за собой смену руководства, смену графика работы. Но для вас, мои дорогие,
Тельцы, много старших арканов. Для вас все равно эта неделя позволяет подвести блестящий итог и устремиться вперед. Потому что уже новые перспективы на пороге. Личная жизнь. Ну, по двойке жезлов здесь ничего не меняется. И я не вижу тут каких-то новых встреч. И поэтому для тех, кто в паре, в отношениях, ну, наверное, все где-то так же, как и прежде. Хотя я могу допустить, что некоторые вопросы вашей пары, они, возможно, будут прояснены. Но тогда это скорее та задача, тема, которая у вас уже сложилась раньше, двойка жезлов. Это все идет каким-то своим чередом. Нет каких-то внезапных, стремительных перемен во взаимоотношениях. Вы вдвоем, как ваш союз, можете эти перемены рассматривать. Здесь мы сохраняем отношения и все то, что сложилось до этого периода времени. Перекладывайте на себя, мои дорогие тельцы, и будьте счастливы, будьте любимы всегда.